Ну я приезжаю сюда каждое лето, каждую зиму, и мне нравится здесь отдыхать. И я э, с папой выезжаю в город, и он мне показывает здесь всякие места, и я вот ребятам рассказывал и показывал здесь хорошая атмосфера, нравится турнир на высшем уровне, э, обслуживание хорошее, номера хорошие. Замечательно, очень хороший прием. Организаторы постарались, чтобы командно все было удобно. Мне очень нравится здесь, как и команде тоже. Но ожидание боевое, никак как никак хотим выиграть что В прошлом году не, не получилось, и в этом хотим доказать, что мы сильнее и показать на что мы способны. Ну, как ребята готовы, все боевой настрой, чтобы выиграть. Другого у нас ничего нет. Ну, сегодня решили не идти на море, сегодня решили так, отдохнуть, восстановиться в отеле. То есть, ну, в постельном режиме сегодня, так, ну, отдыхали. То есть, завтрак, обед. Ну, ну, все, обычный день сегодня. Но мы не будем отходить от ну, своей тактики. Мы не меняем тактику, мы играем в свой футбол, несмотря на, ни на какого соперника. То есть контроль мяча, доминирование, все, там, все, все, все 70 минут. Ну, думаю, должно у нас все завтра получиться. Ну, вообще, царит прекрасная атмосфера, красивый город, море, тепло. Все, поляна на высшем уровне, все, все хорошо вообще. Ну, сегодняшний день у нас, в принципе, он полностью посвящен восстановлению после игр в э, групповом турнире. Вот. Самое главное набраться сил, отдохнуть ребятам и морально, и физически. То есть, это наша первоочередная задача, потому что завтра очень важный день, и мы понимаем, и ребята понимаем, то, что это итоговый турнир ну, всего года. Вот, и насколько он серьезен, поэтому сегодня полностью только восстановление посвящаем завтрашнему дню, скажем так, сегодняшнему. Мы приехали сюда не отдыхать, мы приехали играть в футбол. Вот, э, ну, в целом, от турнира положительные у нас впечатления. Уровень команд и организация турнира на хорошем уровне. Поэтому только самые такие положительные у нас впечатления.